Він представник третього покоління танцювальної династії, займається танцями з 12 років. Єдиний у світі володар чотирьох гран-при міжнародних конкурсів артистів балету виступав на сцені французької ла опера, міланської «Ла Скала», токійського нового національного театру та Большого театру в Москві. Нині прем'єр Маріїнського театру у Санкт-Петербурзі разом із дружиною виховує маленьку донечку Єлизавету. Гостях сніданку, заслужений артист України та володар премії Людина року року-2013» у номінації Митець року Денис. Матвиенко. Кстати говоря, имя с мировое Доброе в утро. балете «Доброе утро», а Доброе еще украинец, утро. а еще из Днепропетровска. Вот так, для уточнения. Денис, рада тебя видеть снова в нашей студии, как всегда. Вот скажи, ты сейчас живешь ä, преимущественно в России, и каково оно приезжать с той стороны в Украину, каково жить вот так вот практически между границами, да, над границей. И, э, ну скажем так, э, что тебя побудило вернуться на родные земли? Ну, скажу честно, на самом деле особой разницы нет. То есть я живу в Питере и нет никаких камней, там ничего таких каких движений каких-то. Но э -э, скажу честно, с коллегами в театре я не общаюсь на тему Майдана, на тему. Табу? Нет, потому что когда это все было в феврале, я и моя супруга Настя, мы ребята спрашивали, что да как, наши коллеги, и я пытался объяснить, рассказать, они не верили в это абсолютно, потому что, естественно, они тоже верят в то, что видят по телевизору. Вот, да, ты пытался их, э, я пытался искать, пару что раз, на самом деле я происходит. пытался пару раз, но я понял, что я скорее потеряю, потеряю своих коллег и друзей. А ты чем считаешь, что это хорошие тогда уж друзья, которые не хотят тебя нет, услышать? Нет, дело не в этом. Дело в том, что поймите, настолько настолько сильная пропаганда в России на каналах, на центральных каналах. И естественно, люди в основном они же смотрят, они мало кто действительно понимает, что как и есть. Вот. И очень трудно доказать, просто не нужно на эту тему общаться. То есть и мы с друзьями не общаемся, когда встречаемся, стараемся не общаться на эту тему. Это позиция. А насколько мы знаем, вы не приняли российское гражданство, да, почему? почему? Да, не принял. Э, ну, как бы скажу честно, я в России, в общем-то, живу уже с 2001 года, работаю в Мариинском театре, Большом и так далее. И, э, не, честно, никогда не возникало у меня желание это сделать. Ну, во-первых, я считаю, что это очень серьезный шаг. очень ответственный я не говорю о том что это плохо быть русским нет но просто если ты меняешь гражданство то есть ты должен быть в этом уверене я никогда не моя же супругом и не хотели этого и и скажу честно хотя э, скажем так будучи украинцем живя в россии есть очень много неприятных проблем бытовых таких там все оформление разрешения на работу там очень много всяких таких неприятных вещей но оно того не стоит чтобы менять ради этого то Угу. И как бы мы абсолютно придерживаемся своего мнения. И не, не Но ним... чувство патриотизма в любом случае есть. Э, вы знаете, я вам скажу честно, я до э, февральских э, событий я никогда не понимал, ну я не осознавал по настоящему что, зачем, что такое патриотизм. Угу. Честно вам скажу, я как бы я работал по всему миру, куда меня приглашали. где мне предлагали контракты, платили деньги, я как бы нес свое искусство. А, когда все это произошло в феврале, то внутри просто ну, не знаю как это объяснить, какаято может быть нотка гордости, что я украинец. Вот она какая-то была такая. И я даже еще смеялся. Я расскажу такую историю, когда это все было. Я захожу на урок, у нас всегда класс в 10 утра, в 11. Uh -huh. Все что-то греются, что-то растягивают там. И, и я еще я смотрю все такие грустные, уставшие. Я говорю, ну что, говорю, спите. Я говорю, Бендеровцы зашли. Вот так. А они, короче, ну все так раз море Ну, как бы это, конечно, не совсем смешно, наверное, но надо было как-то развеселить народ. А сейчас ты работаешь в Мариинском театре, сотрудничаешь с Национальной оперой Украины, и, кроме всего прочего, ты занимаешься очень грандиозным, по настоящему грандиозным проектом. А на каком этапе сейчас этот проект? Уже полностью написано а, музыка, Мы вышли на да, мы вышли на э, финишную прямую. С июля начинается уже постановочная. Uh -huh. И uh -huh. в октябре уже намечается премьера. Вы а. играете роль Джея, припрошую, а роль Дейзи? Она, первый состав это моя Настя, моя жена. Она первый состав. Ну, есть вообще есть три состава солистов. Вот. Ну первый состав будет Настя. А, так, мы увидим осенью, да, по-настоящему. Где он впервые будет проходить? В Питере. В Питере. В а потом? Придет... А Украина как? А, обязательно, что, конечно, это Санкт-Петербург, Москва, э Киев. Дальше я точно не могу сказать, это нужно у продюсера спросить, но я знаю, что очень много городов mm -hmm. и заинтересовались. И, и помимо России и Украины, и там, по-моему, Казахстан и Америка что-то, вот, по-моему... Латвия. Я, честно, я точно не помню. Ну, как бы я за этим не служу, мое дело заниматься вот художественными делами. Насколько сложно для вас вот стереть эту грань, и вот от классического балета до современного танца? Слос, ну, были какие-то сложности сеч... в этом проекте для вас? Сейчас это не сложно, потому что, в общем-то, современной хореографией я занимаюсь уже на протяжении многих лет. Когда я начинал, это было нелегко, потому что есть, конечно, разница специфика в работе. Сейчас это, это очень интересно. Это очень интересно. И, конечно же, Дуайт Роден, он, на мой взгляд, он очень интересный. Угу. И его, скажем так, ультрасовременная хореография всегда несет за собой смысл, что очень важно. Спасибо. А, в гостях снеданку а, был. Артист мирового балета, звезда Денис Матвенко, который спешит буквально в аэропорт, в аэропорт спешит встречать жену и дочку, да, прилетает из Питера. Надолго остаетесь здесь? Завтра улетаем. Ой, боже мой, Господи. Главное, чтобы времени на все хватало. Денис, мы тебе очень желаем. Спасибо вам большое, я рад к вам приходить. Вот, заходите. Приятно вас видеть. У нас хорошо. Сейчас кофе выпьем. Спасибо. Денис Матвенко, был гостем Снеданку, а зараз Егор Гордеев, новый на НТСН.